Потому что жалко, я же жду урожая, чтобы эта гадина не поела. Сейчас абрикос начнет что-то там. Короче, не спасать культуры диете. А с хорошей бутылочкой пива вообще по-любому все получится. Вот, ребята, Рязовская дорога, Свернулина, Левитана, многие спрашивают, где? А вот оно где, вон, самый красивый, невзрачный. Он красивый. Это Мача? А я вот там бы повернула сережку. Где? Вот, видишь, прелесть, там тоже надо. Это было перед, я хочу по-человечески. Сзади тоже хочу уже. Ой, видишь, там тоже прелесть. Так, ну давайте зайдите в Тамару. Бабах, разбор, да. И припарковались. Что ты на флешку берешь? Ты что там? Я взял самую маленькую коробочку, мне немного надо, идем. А что ты себе, Тамара, сама будет пить? Ай-яй-яй. А с тобой, что ли, по видеосвязи? Здравствуйте, надо. Здрасте, Я к вам привел человека специально обученного. Пить, Серега. Филоскопа. Ты что, вот как вас пахнет? И елки-палки, что от всех как пахло. Вкусно. А есть? Где? Вот то фидованное, которое все выпили. Есть фидованный. Мюнхенский херес не фидованное закончилось? Родники, я уже не для себя, для всего мира интересуюсь, а когда же вы свалите, когда появится? Со следующей недели вы занимаете? Звоните по этому телефону. Что храпит так? Октябрь уснул. Уснул собака. Сладко спит.